Здравствуйте, друзья! Рад вас приветствовать на проекте Печи Горбунова. Сегодня мы зажжем печку Торма, посмотрим, как она горит, и поговорим о ситуации на печном рынке, о новых перспективах и что сейчас происходит на сегодняшний день. Мы теперь живем в новое время, вот, и такой мир, который был, и наш печной мир, он уже таким никогда не будет. И то оборудование, которое мы без проблем покупали и ставили, его сейчас нету, скорее всего, уже его не будет. Но появляются новые, свято, как говорится, свято место пусто не бывает. И сейчас на рынке скоро будут появляться новые интересные производители по своей цене, качеству, по ее соотношению. И хотелось бы уже в скором времени анонсировать эти продукты и более подробно про них рассказать. Пока не буду говорить производителей, но в скором времени мы будем плотно заниматься и показывать, снимать ролики новых интересных печей, топок и наших работ. Благодарю за просмотр, оставайтесь на связи, до скорых встреч!